Ровно 3 года назад, 14 октября 2015 года, у нас вышел первый демо-EP. И это означает, что сегодня вас ждет большой сюрприз. Привет, с вами Арфэ, мы продолжаем серию роликов, посвященных нашим трекам. И сегодня мы расскажем вам о нашей любимой песне, об одной из самых лучших песен, которые мы записывали. Эта песня называется «Голливуд». Итак, «Голливуд» — это одна из самых любимых наших песен, на это есть причины. Лично для меня это моя любимая песня, потому что это песня, с которой я очень долго заморачивался и очень долго писал для нее текст, на самом деле. Я пытался внести как можно больше смысла. Это песня о девочке, которая мечтала о чем-то высоком, в данном случае о Голливуде. Здесь Голливуд является главной метафорой. Она стремилась к этому, она стремилась к своей мечте, но, к сожалению, в погоне за ней забывала о своих близких, о своей семье. Но в итоге мы всегда придем домой. И выпьем немножко пивка. Наебнем пивка. Заебись хорошо. Изначально эта песня зародилась на самом деле очень рандомно, потому что все началось с рифа. Нам очень понравился риф. И мы угорали по поводу того, что под этот риф можно легко петь песню из «Титаника», ту самую. Wherever you are, I believe that my heart will go on. Собственно, первое время мы так и делали, мы играли ее на репетициях и пели под этот рифак. Из-за этого песня получила рабочее название «Титаник». В дальнейшем мы решили то, что стоит как-то больше заморочиться по этому поводу и сделать из нее полноценный трек. Тогда я начал садиться за текст. И вдохновением для этой песни на самом деле стала песня группы Cold, которая называется American Dream. Эта песня, например, о том же самом. Впервые мы ее сыграли в Брянске, но тогда это был еще «Титаник». Финальную же версию с готовым текстом и музыкой мы презентовали в Самаре. Тогда нас пригласили на день рождения Comics House, и это было крайне круто, и песня зашла. И тогда мы решили, что нужно ее доделать. Эта песня оказалась для нас одной из самых простых при записи, кроме вокала, но вы сами понимаете почему. К записи вокальной линии было привлечено большое количество талантливых людей. И так был сформирован хор для нашей бриджевой части. И, кстати, вы, наверное, уже поняли, к чему мы снимаем все эти ролики, но одного вы точно не поняли, а именно того, что эта песня уже вышла. А значит, вы можете послушать ее на iTunes, на Google Play, в ваших бумах, Яндекс.Мьюзиках и где только угодно. Охуеть! А все это время с вами была группа Unfry. Слушайте наш новый сингл, который называется «Голливуд», и увидимся с вами в новых видео, потому что они еще будут. Потому что что-то грядет, что-то скоро придет. И этого чего-то вы очень долго ждете, ну вы поняли. Удачи, пока, любим вас. Муа. Подписывайтесь, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. Друзья, это мой самый любимый трек. Я его обожаю. Я на него днями и ночами. Я обожаю его полностью. Слушайте его, слушайте. И еще раз слушайте. Обожайте его. Обожайте. Прямо сейчас на Google Play, iTunes, Boom и Яндекс.